Символ парка – крупная и очень интересная по своим повадкам птица-глухарь, характерный вид для сосновых лесов. На территории заповедной Мордовии находятся две крупные популяции. Глухарь – самая крупная птица семейства тетеревиных. Популяция глухаря оценивается в 2 миллиона птиц, из которых 95% проживает на территории России. Птица предпочитает смешанные хвойные леса, очень редко можно ее встретить в лиственных лесах. Часто встречается на болотах, покрытых мхом, где она любит лакомиться различными ягодами. Многие часто путают глухаря и тетерева, хотя эти птицы относятся к одному семейству, они сильно различаются. Глухарь крупнее и предпочитает селиться в густых лесах, а тетерев живет в редколесье и почти в 2 раза меньше. Самцы вырастают до 6 кг, а самки до 2. Размах крыльев 87–125 см. Длина взрослых самцов 60–115 см, а взрослых самок 50–60 см. Продолжительность жизни глухаря в природе 9–10 лет. По внешнему виду самец превосходит самку, так как имеет очень красивое оперение из черных, серых, белых, бурых перьев. Самка глухаря маленькая с серым и рыжим оперением. Такая окраска самцов позволяет им конкурировать друг перед другом в выборе самки. У них очень красивый зоб, который переливается черно-зеленым цветом, и ярко выражены красные брови. Внимание самок глухари привлекают не только пением. Они часто дерутся, нанося друг другу серьезные раны. Иногда глухари доходят до того, что нападают на людей, транспорт или крупных животных. Название глухарь произошло из-за строения слуховой системы этой птицы. Они глохнут во время такования. Когда птица начинает петь, одна из костей черепа перекрывает слуховой проход. Глухарь из-за этого ничего не слышит и становится легкой добычей. Немногие знают, что этих птичек иногда называют лесной лошадью. Считается, что это прозвище вызвано цоканьем, которое птицы издают во время такования. Глухарь ведет оседлый образ жизни, но иногда может перелетать из одного леса в другой. В летнее время глухарь питается зеленой травой, семенами и спелыми ягодами, а зимой – осиновыми почками и сосновой хвоей. С началом осени глухарь запасается камешками. Зимой пища грубая и жесткая, и камни в желудке перетирают ее для лучшего усвоения. За зиму в желудке глухаря может накопиться несколько тысяч камешков. Спасаясь зимой от холода, глухарь падает с дерева прямо в снег. Под снегом он прокладывает туннели, устраиваясь на ночлег. Вслед за глухарем следуют мелкие птицы, не улетевшие в теплые края. Когда только наступает весна, глухари такуют в определенных местах, которые не меняются из года в год. Эти места называют таковищем. Таковать они могут как на земле, так и на ветках деревьев, издавая горлом специфичные звуки, напоминающие треск, и двигаться при этом как будто пританцовывая на одном месте. При этом перья самца сильно топорщатся. Хотя глухари могут взлететь на ветки, гнезда у них на земле. Они так хорошо замаскированы, что не каждая собака может их отыскать, зато лисы и дикие кабаны прекрасно находят и разоряют их. Диаметр гнезда составляет 25 см. Глухарка откладывает от 6–9 яиц в гнездо. Яйца имеют на своей поверхности пятна бурого цвета. Высиживает она строго по дням и ровно 24 дня. Уходит с гнезда только лишь рано утром, в середине дня и вечером. Птенцы появляются в середине июня и питаются в первые дни своей жизни очень маленькими насекомыми, например, муравьями. Растут они очень быстро и через месяц уже хорошо летают. При опасности глухарята прячутся под крылья матери. Когда они подрастут, они бегут в высокую траву. Отыскать их там можно только случайно. Глухарь – величественная птица, в которой чувствуется сила и основательность. Красивый окрас перьев, поднятый вверх клюв, напоминающий веер пышный хвост, невольно заставляет любоваться пернатым долгое время.